Поговорим о Санкт-Петербурге, о нашей Северной Пальмире. О, град Петра, мне сердцу милый, ты царской прихоти каприз. Ты прозван Северной Пальмирой, Петром любимый парадиз. Твой облик облажает око, знакомый мил в нем каждый штрих. Витиеватый стиль барокко, апартаментов дорогих, град позолоченных соборов, дворцов изящных и палат, работ скульптурных без укора. Виват, Санкт-Петербург, виват! Ты красотой подобен раю, на свете града лучше нет. Тебе нисколько не пугают ни наводнения, ни швед. Здесь Петропавловская крепость и знаменитый порт Кронштадт с врага сбивает всю свирепость. Руси не страшен супостат. Врата России на Щеколде, их охраняет стольный град. Здесь отмечает пушка полдень, здесь ночи белые стоят. Здесь имена всплывают чинно, те, что любой назвать готов. Великий Петр, Екатерина, князь Меньшиков и граф Орлов. Здесь на Сенатской виден взору царь Петр, работы в фальконе. Он свой осматривает город верхом на вздыбленном коне. Нет, на окне Европы ставят. Зефир всегда здесь свеж и юг. Да здравствует в веках и славен блистательный Санкт-Петербург. Музыкой полнится влажная башня, белые ночи, низкий настрой. Жизнь играешь в очко бесшабашно, молодость, как ты беспечна порой. И в Петергофе, в каскадах фонтанов, радуги любишь из капель ловить. В царском селе или в Павловске странном, как лицеисты, в аллеях бродить. Только совсем неуютен и страшен город Петра для приезжих людей, кровью невинно убитых украшен. Ветер помянет их песней своей, реквием ветер поет над Невою. Памяти сердца ему не отдам. Пушкин и Лермонтов были с тобою. Блок и Ахматова, и Мандельштам. Здесь Левитан не избегнул гонений. Умер Филонов, блокадный мороз. Здесь расцветал Шостакович и гений. Бродский Иосиф родился и рос. Кушнер и Рейн, поврось на фонтанке, тайно замечены кем-то вчера. Бьют корабельные звонки и склянки. Осень рыдает, и отца тира. Твой классицизм надменный и строгий. Россия, расстрели и зимний дворец, все декабристы сидели в остроге. Сколько разбито судеб и сердец. Может, приеду и буду отважной, чтоб заглянуть за парадный фасад. Санкт-Петербург, тебе правда не важно, ты не приемлешь пришедших назад. Хоть отторгаешь чужих и далеких, очарование тобой велико. Любят тебя, Петербург, гордоокий, те, кто с тобою и кто далеко. Если будет очень грустно, я по улицам пройдусь. По родному Ленинграду, Петербургу, Петрограду, на Казань и на Исаакии, и на Летнюю Ограду, на растральные колонны погляжу и подивлюсь. Лечит душу дивный город, я над вольную Невой. Вдоль по набережным старым белой ночью тихой лунной поброжу в тумане легком, и гитара шестиструнная отзовется в сердце мрачно все, что связано с тобой. А сегодня я с особым чувством город обхожу, предстоит мне с ним расстаться, несмотря на боль потери, навсегда, только на год. Я вернусь, я в это верю, а пока что напоследок я еще раз поброжу, полюбуюсь на аврору, к Петропавловке пойду. Поле Марсово тихонько не спеша пересеку я, и по Невскому пройдусь я, красоту его смакуя, а к утру домой вернувшись, я печаль свою найду. Край далекий, вскоре гостя ты незваного встречай, сердце ноет, ему город покидать больно, и в преддверии расставания слезы капают невольно. До свидания, милый город, ну а может быть, прощай. Петь розок мне незаметно, очень дорог мне его уют. Я брожу по улочкам заветным, где меня всегда с улыбкой ждут. Приезжай, и ты его услышишь, здесь мелодия особенно чиста. Ты с Исаакия свальсируешь по крышам, под свет прелюдии крылатого моста. И ангел улыбнется на шпиле, он пропоет с небесной высоты те песни, что поэты так любили. Их искренность почувствуешь и ты,
Да, бесспорно, нет милее сердцу города, что родиной зовешь. Но, может быть, в душе с ним по соседству ты место и для Питера найдешь. Ты приезжай в любое время года. Но что поделать, если при тебе вдруг закапризничает матушка природа и вспомнит своенравно. Подожди, под дождиком, под снегом или солнцем, с тобой сверяя громче или потише, мой город лишь души твоей коснется, чтоб песню ты сумел его услышать. И он откроется тебе и улыбнется красой каналов, переулочков, дворцов, любовью светлой в твоем сердце отзовется, лишь если ты ее в себе принять готов. А если лишь одним воспоминанием ты скажешь: «Питер узок», не спеши. Когда-нибудь про новые свидания тебе напомнит часть твоей души. Ты приезжай. Как только нотка сердца тебя в Петербурге пропоет, здесь только светлых тайн для новых песен. Ты приезжай. Тебя мой город ждет. Ты приезжай. Над зданиями серыми стенами, над крышами жилых домов летает небо облаками, пытаясь выдать смысл без слов о войнах, бедах, о блокаде, о всех увиденных делах и о балах, о маскараде, каким здесь было счастье, крах. И синевы его прозрачность, то счастье, мир и обещание, что все грядущее удачно, залог для мира процветания. Я покоряюсь всем надеждам, что зародились на сеной. Не будет больше так, как прежде, я знаю, мне не быть одной. И все печали удалились, когда по Невскому прошла. И у прохожих не стыдилось спросить: а как ваши дела? В их взорах, столь прямых и светлых, как здесь положено глазах, читал яркие ответы: отлично все, да как всегда. В будущем стихами и прозой мы будем говорить о наших чувствах, счастье, успехе и о многом-многом другом. Всего хорошего вам и вашим близким. До новых встреч!